Засеяла поле летами своими, как житом. Земле поклонилась, в степи нарвала спрышу, детей научила, как в мире по совести жить им. Вздохнула легонько и тихо пошла за межу. «Куда же вы, мама?» — бегут ее дети за нею. «Куда вы, бабусенька?» — внуки кричат у ворот. «Да я недалечко, за солнышком, может, успею. Пора мне, родные, живите, не зная забот. Да как же без вас мы? Да что вы задумали, мама? А кто нам, бабуся, расскажет опять про лесу? А я вам оставлю и радуги все, и туманы, и золото в поле, и вербу, и птицу в лесу. Не нужно нам радуг, не нужно нам серебро, злато, лишь только бы вечно встречали вы нас у ворот. Родная, мы сделаем все, и на поле, и в хате. Останьтесь, пусть солнышко вас подождет». Она усмехнулась и вся почернела от боли, взмахнула рукою и дрогнул рушник на ветру. «Счастливой вам доли!» — и стала задумчивым полем, землей и туманом, и вербой, и птицей в лесу.